Зимой 2025 года выйдет много новых интересных аниме, а также продолжения уже популярных, и в этом видео я расскажу вам про 16 самых рейтинговых аниме грядущего сезона. 16 место. Добро пожаловать в Японию, госпожа Эльф. Мечтатель Китаса Кадзухира каждую ночь погружается в удивительные сны, где он мечтает быть кем угодно и находиться с кем угодно. Эти фантазии контрастируют с его обычной жизнью, и он жалеет, что не может остаться в них. Однажды, проснувшись, он обнаруживает в своей постели эльфийку. Это сон или реальность во сне? Теперь Кадзухира должен разгадать загадку ее появления и выяснить, что на самом деле происходит в его жизни. 15 место. Ты умеешь хранить секреты? У Татеши, бухгалтера в компании по производству закусок, есть секрет. И его новая возлюбленная коллега из отдела планирования Мицуэ. Их отношения начались совсем недавно, и Татеши хочет сохранить их в тайне, ведь Мицуэ неуступчивая и сильная женщина, что добавляет напряжения в их роман. Это чистая офисная романтическая история о паре, которая борется за то, чтобы их чувства не стали известны окружающим, несмотря на все трудности. 14 место. Клинок зла. 20 лет назад земли Империи были атакованы ордами тьмы, прорвавшими магический барьер. Чтобы его закрыть, Император отправил 14 воинов с святыми копьями. Легенда гласила, что 3 воинов погибли в пути, а 4 предали Императора. 7 оставшихся героев вернулись домой, закрыв разлом. Теперь же на границе вспухнула новая гражданская война, и слухи гласят, что людей в бой ведут те самые предатели. В Святом Городе главный прорицатель предсказывает новое бедствие и появление героя, который спасет Империю. 13 место. Исюра 2. Когда-то мир страдал под гнетом короля демонов, пока анонимный герой не положил этому конец. Но радость была недолгой. Мир, правимый силой, нуждается в сильнейшем, чтобы остановить хаос и насилие. Здесь не только люди представляют опасность. Другие разумные расы и перерожденцы из других реальностей также претендуют на власть. Так как герой не объявился, было решено определить самого могучего выборным путем. Политические игроки спешат привлечь могущественных воинов, и начинается битва за звание истинного героя, хотя сам герой может остаться в небытии. 12 место. Хроники людей и демонов. Ицкихима – жрица, молящая за процветание деревни Кадона, а ее защитник – Микамори Дзинта, знаменитый страж, сражающийся с демонами. В 19 веке Дзинта отправляется в лес, чтобы одолеть таинственного демона, который открывает ему секрет далекого будущего. Это демоническое предсказание запускает 170 лет странствий Дзинты в поисках ответа на главный вопрос – «Зачем я сражаюсь?». Путешествие охватывает эпоху Эда и эру Хэйсэй, в процессе которого Дзинта постоянно размышляет о смысле владения мечом и о своей роли в этом мире. 11 место. Мой счастливый брак 2. Жизнь Мио Саймори сложно назвать хорошей. С рождения ей не везло, она выросла в семье без любви и не обладает никакими талантами, в то время как ее родные известны своими сверхъестественными силами. После появления мачехи и ее родной дочери Кайо, Мио стала обычной служанкой. Долгие годы жизни в качестве козла отпущения сделали ее забитой и безрадостной. Судьба, казалось, окончательно окрасилась в черный цвет, когда она узнала, за кого она была сосватана – жестокого военного Кио Кукуда, от которого сбежали все невесты. Однако, чем больше Мио узнавала жениха, тем яснее понимала, насколько он милый и сердечный. Кажется, в ее жизни появится место для счастья. 10 место. Я женился на однокласснице, которую ненавидел. Старшеклассник Ходжо Сайтё женится на своей однокласснице Сакурамори Акана, которая является его злейшим врагом в школе, из-за чего они договариваются никому не рассказывать о браке. Их совместная жизнь начинается не так хорошо, они постоянно ругаются. Однако, по мере того, как они проходят через повседневные трудности, они начинают проводить больше приятных моментов вместе и постепенно начинают понимать друг друга. Они начинают понимать и открываться друг другу, так и начинается их трепетная жизнь новобрачных, которым трудно быть честным друг с другом.
9 место. Я секретарь гильдии, но я не люблю сверхурочную работу, поэтому я собираюсь подчинить босса в одиночку. Алина Кловер подписалась на работу секретарем в гильдии искателей, думая, что это будет ее билет к хорошей жизни. К сожалению, ее мечта обернулась ночным кошмаром, когда искатели попадаются в ловушки подземелий, и ей приходится заполнять тонны бумажной работы. Чтобы спасти себя от рутины, Алина решает сама разобраться с монстрами и решить проблему. Теперь ей лишь нужно сохранить свои действия в секрете. 8 место. Сладкий лимонад. С детства застенчивая Ука Исимори испытывает трудности в общении и получает прозвище «Камень» в средней школе из-за своей неловкости. Поняв, что так продолжаться не может, она решает стать более открытой в старших классах, но в первый же день ее обливает газировкой. Инцидент был устроен Каей Миурой, харизматичным и популярным парнем с волосами цвета лимонада, полной противоположностью Уки, которой она как раз стремится стать. Несмотря на различия, между ними завязывается дружба. Кай помогает Уке преодолеть застенчивость, что вскоре перерастает в нечто большее. 7 место. Безымянная память. 2. Принц Оскар, проклятый ведьмой и лишенный возможности иметь наследников, осознает, что его род обречен. В поисках решения он, достигнув 20 лет, проходит особое испытание и встречает легендарную ведьму Тишанну. Она раскрывает, что лишь женщина с исключительной стойкостью к магии, как сама Тишанна, может родить ему ребенка. Оскар предлагает ей сделку. Она год живет в его замке и сопровождает его. Но вскоре прошлое начинает преследовать их обоих. 6 место. Лазарь. В 2052 году человечество избавилось от болезней благодаря препарату Хапуна, созданному Нобелевским лауреатом-нейробиологом Скиннером. Лекарство быстро стало популярным во всем мире, но сам Скиннер исчез. Спустя 3 года он неожиданно возвращается и объявляет, что Хапуна смертельно опасна. Ее действие ограничено, и через 3 года все пользователи погибнут. Чтобы предотвратить катастрофу, специальная группа «Лазарь» должна найти Скиннера и разработать спасительную вакцину до наступления критического момента. 5 место. Туалетный мальчик Ханака. 2. Академия Камоэ известна среди учеников своими 7 тайнами, мистическими явлениями, пугающими и завораживающими подростков. Самая известная из легенд о призраке Ханака, который обитает в туалете на 3-м этаже старого корпуса и якобы исполняет желания. Отчаявшаяся школьница Нана Яшира, мечтая о любви, решается на рискованный шаг и вызывает Ханака, который неожиданно для нее оказывается мальчиком. Во 2-м сезоне герои продолжают раскрывать загадки Академии и сталкиваются с потусторонними силами. 4 место. 100 девушек, которые очень-очень-очень-очень-очень-очень-очень сильно любят тебя. Школьник Рентара Айдзё обладает приятной внешностью и спортивными навыками. Популярен среди сверстников, но, несмотря на это, испытывает неудачи в любви. В день выпуска он в очередной раз признается в девушке в своих чувствах и получает 100-й отказ. Отчаявшийся Рентара отправляется в храм сватовства, где заявляет о желании найти девушку в старших классах. Неожиданно появляется бог святилища и предсказывает, что в старших классах у него будет очень много поклонниц. После каникул Рентара понимает, что предсказания начинают сбываться даже слишком. 3 место. Монолог фармацевта. 2. Молодая девушка Мао-Мао, талантливый лекарь и фармацевт, была продана в рабство в императорский дворец, где ей предстоит столкнуться с суровой реальностью в жизни в заключении. Когда по дворцу начинают распространяться слухи о том, что новорожденным детям императора не суждено долго жить, любознательная Мао-Мао не может оставаться в стороне. Она решает тайно исследовать причины болезни и использовать свои навыки, чтобы попытаться помочь. Ее стремления к правде привели к неожиданным последствиям и значительные изменения в императорском дворе. 2 место. Доктор Стоун. Научное будущее. В тот момент, когда Тайдзиоки набрался храбрости признаться в любви, все небо заполнилось загадочным светом, обратившим всех людей в камень. Почти 4000 лет спустя он наконец-то освобождается из каменного плена и обнаруживает, что весь мир вокруг полностью изменился.
Тайдзи встречает своего друга Сенку, пробудившегося на полгода раньше и обустроившего примитивный дом на дереве. Вместе они решают восстановить былую цивилизацию, используя научные знания, постепенно узнавая о природе того загадочного цвета. Друзья, перед тем, как я озвучу первое место, напишите в комментариях, какое аниме вы бы на него поставили, а лучше расскажите почему. Первое место. Поднятие уровня в одиночку. Второй сезон. Восстаньте из тени. На Земле открылись врата в другой мир, в котором люди стали убивать монстров в подземельях, чтобы использовать их ресурсы. Охотники, занимающиеся этим, делятся на ранги, от которых зависит то, на какие миссии их пустят, а от этого зависит их заработок, поэтому они стремятся к повышению своего ранга. Но Джину не имеет выдающихся способностей и считался самым слабым охотником, пока однажды, попав в смертельную опасность в подземелье, не осознал, как он может поднять свой уровень. Если вам понравилось видео, поставьте лайк, а если нет, то напишите ваш гневный комментарий и поставьте дизлайк. В любом случае, вам точно понравится одно из этих видео. Спасибо вам за просмотр.